связи нет, поэтому в записи. Вот последствия какокерии, плохой погоды буквально. Это последствия дождей, которые размыли часть дорог на Афоне. И вот смотрите, что происходит здесь. Мы видим в ущелье прямо свалка деревьев, которые вот прямо отсюда они неслись. Вот здесь они, которые остановили их другие деревья, и они не попали в ущелье. Но тем не менее здесь таким потоком шла вода, что все ущелье здесь на самом деле, не знаю, метров 20 внизу, все оно заполнено просто древесиной. То есть невероятно, стихия бушевала. Открывается немножечко уже. Еще, конечно, впереди это не вершина, но это плоскость, где находится Панагия. 1500 метров. Пресвятая называется место. Вот смотрите. Вот последствия дождей. Но нужно сказать, что эти дожди не каждый год здесь на Афоне, естественно. Что такие дожди здесь бывают. Вот прям такие стихийные, где-то раз в 30 лет. Хотя на моей памяти лет 7 назад было нечто подобное. Вот смотрите, прямо с корнями все. Вырванные деревья с камнями, с корнями и так далее. Вот такой. Можно представить, что здесь творилось, когда это все неслось. Когда целые реки здесь сходили вниз. Просто невероятно. Вот, пожалуйста. Вот еще. Кто-то может сказать, кто был на вершине осенью, что здесь было нечто подобное. Но должен вам сказать, что я это тоже видел осенью. Здесь, конечно, приумножилась свалка. Здесь, конечно, намного больше сейчас.